Йосиф, сейчас посвящение маленькой звездочке из Новороссийска. Володе Брилёва. Ну что? Данила Мась не выходит в фонограмму. Так, я спросил у Володи, как он выдержал эту ночь. Спать не хочется? Чуть-чуть. Чуть-чуть? Зато потом так крепко будешь спать, да? Да. Сейчас. Ну что? А? А можешь и вживую, как хочешь. Йосиф. Без аккомпанемента. Йосиф. А? Техническая небольшая накладка. Я сейчас... Эхо бродит среди загрустивших кулис, и оркестра не слышно дыхание. А на сцене стоит одинокий артист, и нема его песня прощание. Молча занавес старый помашет крылом, пожелает любви и здоровья. Это нужно, конечно, но как-то потом в артистическом нашем сословии. Ты придумал судьбы прихотливую вязь, и вплетая те нити в эпоху, ничего не тая, никого не боясь, собирал ты бесценные крохи. Хлебом, как память и солнце. Ты не можешь уйти, ты артист до конца. Это имя ты выбрал с рождения. Пусть забудут глаза, но запомнят сердца те концерты святым наваждением. Возвращайся назад, приходи иногда к новым людям по новые песни. Обнови свою жизнь, ты о старых годах пропоешь нам еще интересней. А знаешь,
Давай начнем все сначала. Дорогой, успех у тебя по жизни. Спасибо большое. Начинай сначала. Спасибо. Поприветствуйте Володю Брилева.